У меня есть такое подозрение, что ты немножко сгущаешь краски, потому что вот все это характерно для людей, нет, давай я живущих в буду Центральном административном Нет, округе. не характерно. Я просто езжу по России и конкретно понимаю, о чем я говорю. Вы были когда-нибудь в Дзержинске? Понимаешь, что там происходит и как там люди живут? Ты понимаешь, как вообще в регионах люди живут? Это Москва вся такая розовая и красивая, и, блядь, клубная, и там все тут круто. Понимаешь? А люди, которые смотрят телевидение, вот это вот MTV, Муз-ТВ там и так далее, все центральные каналы, где показывают там вот этих вот голливудских Бентли, Хуентли, да, ни у кого же это из людей этого нету, единицы. Мне очень хочется, чтобы как можно больше народу слышало мои песни, да, но тот формат песен, который делаю я сейчас, он является, ну, как бы не форматом не для радио, не для телевидения. Вот там такие песни, которые людям включают мозг. А никому не нужно, чтобы у людей включался мозг. Им нужно, чтобы они смеялись, пили водочку и ебались. Все.